Добрый вечер. Это вот... Не шуми. Это, можно сказать, погребальный костер. К сожалению, наша маленькая козочка не выжила. Она была самая маленькая, кило 300. Приезжал доктор, но приехал уже поздно. Да и сказала она очень, не шуми, она очень худенькая, ее козлы там задавили, но ей мало доставалось питательных веществ. Вот. Неизвестно, что бы из нее бы выросло, если бы она выжила. Так что такие вот печальные новости. Эти два мальчика чувствуют себя сейчас неплохо, пытаются встать на ножки. Получили дозу наркоза. Прям в каком смысле? Уколола я витаминчиков. Вот. Мама чувствует себя тоже неплохо. Там доктор ей помог. У нее половина последней отошло. Доктор ей помог. Она получила тоже медикаменты. И антибиотики, и катазал, и витам. Еще какие. Ну, короче, я ей вечером уколола, аж 5 уколов было. Вот сейчас пойду доить. Массаж вымя делаю, небольшой отек. Намазала пихтаиновой мазью. Немножко расстроена. Ну, сказать немножко, это можно сказать, совсем ничего не сказать. Сильно расстроена, очень жалко козочку. Очень жалко. Прожила на 5 часов. Я думала, все-таки отойдет. Она начала уже потихоньку волосок подавать, попискивать. И ни с того ни с сего ее резко жизнь оборвалась. Я ей делала искусственное дыхание, сердце пыталась массировать. Ну, видно так, не так, как говорится, не судьба. Вот. На этой печальной новости завершу видео. Всем пока.